В тихом вечернем городе, где огни небоскребов мерцали, как далекие звезды, жил мужчина по имени Алексей. Он был отставным морским пехотинцем, бывшим спецназовцем, который теперь растил сына один. После службы в СЕЛ, где он видел слишком много опасностей, Алексей выбрал спокойную жизнь. Днем он работал механиком в небольшой мастерской, а вечерами учил сына, Мишу, играть в футбол и готовить простые ужины. Жизнь текла медленно, как река в осенний день, и это ему нравилось. Нет больше выстрелов, нет тревог, только дом, сын и воспоминания о прошлом. Но иногда прошлое возвращалось. У Алексея была подруга, Анна. Она работала в большой компании, где занималась финансами. Анна была сильной женщиной, с золотистыми волосами и уверенным взглядом. Они познакомились случайно, в парке, когда Миша случайно забросил мяч в ее сумку. С тех пор Анна стала частью их жизни, иногда приходила на ужин, рассказывала истории о своей работе. Алексей ценил ее за доброту и за то, как она относилась к Мише, как к своему. В тот вечер Анна позвонила Алексею. Голос ее звучал устало. «Мне нужна помощь», — сказала она, — «завтра важное собрание в офисе. Боссы что-то замышляют. Я чувствую, что они хотят меня подставить». Алексей нахмурился. Он знал, что в мире бизнеса бывают свои битвы, не менее жестокие, чем на войне. Анна объяснила, компания в кризисе, и некоторые члены совета директоров винили ее в ошибках, которых она не совершала. Они планировали засаду, обвинить ее публично, чтобы уволить и захватить контроль. «Я не хочу, чтобы ты вмешивался», — добавила она, — «просто побудь рядом». Алексей согласился. Он не любил драмы, но для Анны он был готов. На следующий вечер, после того, как уложил Мишу спать, он поехал в офис. Город сиял огнями, небоскребы отражались в окнах, как зеркала. Офис находился на верхнем этаже, в просторной комнате с видом на ночной горизонт. Когда Алексей вошел, собрание уже началось. За длинным столом сидели мужчины в строгих костюмах: Виктор, с темными волосами и острым взглядом, Сергей, блондин с холодной улыбкой, Дмитрий, крепкий и молчаливый, и еще несколько. Анна сидела среди них, в красном платье, сжимая ручку в руке. На столе лежали бумаги, стаканы с водой поблескивали под лампами. Атмосфера была напряженной, как перед бурей. Виктор, глава совета, начал говорить. «Анна, ваши отчеты полны ошибок. Мы потеряли миллионы из-за вашей небрежности». Он указывал на бумаги, голос его повышался. Сергей кивал, добавляя, «это не первый раз. Нам нужны изменения». Анна пыталась возразить, но они не давали ей слова. Это была засада, они окружили ее обвинениями, как волки добычу. Алексей стоял в углу, наблюдая. Его сердце билось ровно, как в старые времена. Он видел, как Анна бледнеет, как ее руки дрожат. Это было несправедливо. Она работала днями и ночами, чтобы спасти компанию, а они хотели свалить вину на нее. Тогда наступил поворот. Виктор встал, протягивая руку к Анне, как будто собираясь схватить ее за плечо. «Вы должны уйти прямо сейчас», — сказал он жестко. Анна отшатнулась. В этот момент Алексей шагнул вперед. Он был в простой черной рубашке и джинсах, не в костюме, как они. Его фигура выделялась, крепкая, уверенная. «Руки прочь от дамы», — сказал он спокойно, но твердо. Голос его эхом отразился в комнате. Все замерли. Виктор повернулся, удивленный. «Кто вы такой?» — спросил он. Алексей не спешил. Он подошел ближе, положив руку на спинку стула Анны. «Я, Алексей, друг Анны, и я знаю, что вы говорите неправду». Он начал разбирать их обвинения, один за одним. Служба в СЕЛ научила его анализировать ситуации быстро. «Вот здесь, в отчете», — сказал он, указывая на бумагу, — «ошибка не Анны. Это вы, Виктор, одобрили сделку, которая привела к убыткам». Он говорил медленно, давая словам время осесть. Сергей попытался возразить, но Алексей поднял руку. «Я проверил документы. Анна предупреждала вас, но вы игнорировали». Он достал из кармана распечатки, Анна дала ему их заранее. Комната наполнилась тишиной, прерываемой только далеким гулом города за окном. Мужчины переглянулись. Дмитрий, который молчал, кивнул. Он прав. Я видел эти письма. Атмосфера изменилась. Засада рухнула. Виктор сел, лицо его покраснело.
«Хорошо», – пробормотал он, – «мы обсудим это заново». Анна посмотрела на Алексея с благодарностью. Ее глаза блестели. Это был не крик, не драка, просто правда, сказанная в нужный момент. После собрания они вышли на улицу. Ночной ветер был прохладным, огни города мерцали вокруг. Анна обняла Алексея. «Спасибо», – шепнула она, – «ты спас меня». Он улыбнулся. «Я просто не мог смотреть, как они обижают тебя». Они пошли домой, к Мише, который ждал с ужином. Жизнь продолжалась, но теперь с большим теплом. Алексей понял, что даже в тихой жизни есть место для героев. А Анна почувствовала, что не одна. В конце концов, настоящая сила в заботе о тех, кого любишь. И это сделало их семью сильнее.